Приветствую всех! Сегодня я хочу обращение свое записать для пакетников, то есть тех людей, которые взяли у нас пакеты документов или еще возьмут в процессе пакеты докумен документов для реализации права на землю. Краткие рекомендации, что именно вам нужно сделать для того, чтобы эти документы, ваши действия были максимально эффективными. Ну, само собой. Первый шаг, который вы делаете, вы покупаете пакет документов, в который входит 9 документов разного рода. И это, в принципе, есть родоначальные документы, которые помогают поставить чиновника в то положение, при котором он, даже если примет негативный результат, а весь механизм прописан на негативный результат, поскольку не хотят мирно чиновники отдавать землю. Даже если он примет негативный результат, в этих документах стартовых заложены все необходимые инструменты, чтобы потом заставить чиновника выделить землю. Конечно же, я настоятельно рекомендую также приобретать параллельно с пакетом документов карточку, классику или цитадель, карточку на, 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 на круглосуточное юридическое обслуживание. Раньше мы это пакетником не могли предложить, сейчас мы уже можем. Запущена мобильная правозащитная служба. Там где э, работают специальные юристы наши. И в принципе для пакетника, покупив пакет документов за 300 гривен и карточку или за 1000, или за 2000 на год, вам будет намного проще бороться и реализовывать свое право на землю, поскольку вас будет без границ неограниченно консультировать. Наш юрист будет в случае необходимости, вы сможете передать ему трубочку, он будет общаться с тем или иным чиновником. Более того, он, ну если это цитадель, допустим, карточка наш юрист на по вашей просьбе еще сможет, кроме всего прочего, и набрать того или иного чиновника и решать ваши вопросы. Также в карточку ЦТД уже заложен в пакет документов. Простыми словами, я очень настоятельно рекомендую пакетникам воспользоваться новым нашим продуктом, карточка юридическая или классика, или цитадель. В данной ситуации цитадель, конечно, более полномасштабный будет выглядеть. И это даст вам возможность, это фактически по своей природе, это будет мини-полное сопровождение. То есть юрист будет постоянно у вас на связи, ваш адвокат будет на связи. Ну и конечно же плюс большой будет, что вы сможете решать не только земельные вопросы, но и все вопросы, которые будут у вас возникать. Поскольку единственное качество, которого не хватает по большому счету пакетникам, это наличие профессионального юриста рядом для решения вопроса, потому процент, там где вот пакетники плотно работают с нашими юристами, там есть результат там где пакетники пытаются все-таки больше сами, устают не хватает навыков не хватает, не хватает знаний и конечно же опускают руки, потому еще раз говорю, моя рекомендация пакетникам работать плотно с нашими юристами в рамках тарифного плана классика или цитадель, то есть к пакету документов приобретайте карточку. Это не просто рекомендация купить что-то еще у нас, это действительно действенная рекомендация, которая вам реально поможет решать ваши проблемы ежедневные и реализовать ваше право на землю. Всем вам успеха и так будет.